Приветствую YouTube, приветствую сообщество. Сегодня у нас на канале результаты теста ножа Ultratech Swarm второго поколения со сталью М390. Вы знаете, я думаю, это видео будет довольно длительным, потому что информации настолько много и хочется поделиться мыслями, ощущениями, да, что не хочется это как-то сильно сжимать, поэтому, возможно, видео будет длительнее, чем обычные результаты тестов. И вообще, забегая вперед, я думаю, вы уже, ребят, поняли, что результаты теста для меня это не просто какая-то цифра, констатация. Это набор ощущений, набор каких-то моментов, которые отмечаются во время, до и после тестирования. И это не просто какой-то там видеоотчет. Это именно полуобзор, если можно так сказать. Поэтому в какой-то степени отсутствие обзоров компенсируется именно вот такой подачей. Здесь ситуация какая? Нож Ultratech Swarm второго поколения со сталью М390 на тесте по резу каната. М-ка у нас уже была М390. Есть о чем поговорить, есть что сравнить. И начать я бы хотел вообще с информации ножа конкретно, и ножей, и тестирования этого касающейся, наверное, никак. Ну или почти никак. Как вы знаете, я заточник, и во время заточки я руководствуюсь некими принципами. Об этом будем говорить подробно в видео, которое посвящено будет именно принципам заточки. Я надеюсь снять его в рамках цикла заточного, где будут какие-то моменты разложены, не по полочкам, плюс-минус, как я это себе представляю. Когда цикл выйдет, я подозреваю, что будут такие вопросы. Ребята, я сейчас работаю над съемочным процессом, в том числе, как только я смогу его организовать нормально, он сразу выйдет. Для этого я уж все это объяснял. А в принципе больше ничего не мешает. Так вот, касательно, собственно говоря, принципов. Если все утрировать, сжать емко, конкретно, форматно в два принципа, то первый это будет эстетика, а второй это будет рез. Как вы могли заметить, ни там и ни там нет такого понятия, как острота. Про эстетику будем говорить потом, сейчас поговорим о резе. Принцип реза при заточке создает многофакторную, многоэтапную заточную цепь, частью которой является тестирование. Приехали. А как еще проверять? Вот, когда мне задают вопрос, что тебе делать, больше нечего, ты канат режешь. Ребята, я канат режу, потому что это часть моей работы. Как я еще могу, скажем так, делегировать, ножу, не знаю. Как я могу быть уверен в том, что нож выполняет свою функцию, хотя бы в каких-то рамках. То, что он там волос строгает, это фуфло. Заусенец прекрасно это делает. Так вот, смысл в чем? Во время тестирования моего, который идет, естественно, в более сжатые сроки и совершенно для других задач, там нет задачи понять, какой максимум, в каких-то рамках нож может показать, работает там 32-миллиметровый канат. Это первое. А второе, даже в этих рамках за годы работы, с учетом того, что по второму принципу ножи вообще-то затачиваются редко. Это дорого, долго и так далее. Но тем не менее бывает. Даже вот в этом, даже в этих во всех рамках и с этими ограничениями возникало периодически понимание, что наличие надписи на клинке сталь такая-то. И важно, твердость такая-то, а ничего не говорит. Говорит, конечно, о чем-то, но приводит это к очень разным результатам. И вы знаете, хотелось бы об этом высказаться. Хотелось бы вот эти мысли как-то перенести, поделиться ими. Не в том возрасте, наверное, и не с тем отношением, чтобы мыслями делиться. Нужны хоть какие-то факты, какие-то рэперные точки, привязки какие-то, задокументированные тесты. И вот он у меня есть. И вот когда мы этот момент мозаики у себя отложили, давайте перейдем уже ближе к ножу, а потом еще чуть-чуть отойдем, потом опять ближе к ножу. Ultratech Swarm. Конкретно сейчас я бы хотел поговорить, вы знаете, про эргономику. Начнем, естественно, мы с баланса. Баланс у ножа вот такой. То есть, с балансом у ножа все прекрасно. В плане хендлинга, в плане ощущений, в плане каких-то таких удержаний, то, сё, пятое, десятое. Опять же, у ножа все предельно прекрасно. В плане эргономики, как вы можете заметить, у ножа есть довольно большое количество достаточно любопытных насечек, вмятинок и так далее. То есть много всего.
И вот эта многоярусная структура, когда у нас есть лайнеры, есть как бы титановые вставочки, есть деревянные, ну как бы прокладки, что ли, тоже вставки, оно все создает ощущение, по крайней мере визуальное, что ножик, он, вы знаете, ну как бы в какой-то степени такой вычурный, помпезный, но вряд ли рабочий. Как-то вряд ли. Вы знаете, я скажу так, эргономика ножа, она... Не скажу. Вот смотрите, обычно повреждаются какие участки? Не греми. Обычно повреждаются какие участки, когда ты работаешь. Первый участок, который повреждается, самый первый, это третья фаланга указательного пальца. Потом моментально страдают первые, вторые фаланги мизинца и безымянного. В этот раз пострадали первая фаланга среднего, вторая фаланга среднего, вторая фаланга безымянного и, внимание, бумс, первая фаланга указательного пальца на левой руке. Это нонсенс само по себе, потому что левая рука канат держит. Поэтому, естественно, я не соотношу вот эти повреждения исключительно на постоянное тестирование. То есть миля, хиндерер. То есть вот это все вот шло, аж идет потоком. Рука практически не отдыхает. Никогда. С учетом того, что нагрузка распределенная, дозируемая, у тебя есть возможность работать долго. Ты успеваешь восстановиться, но кожа на руке так не считает. Но тем не менее, основные ударные зоны, которые повреждаются при тестировании, этим ножом затронуты не были. Но, естественно, с учетом сложности рукоятки, надо понимать, что это как минимум необходимо потрогать. Но если я назову с учетом этого внешнего вида эргономику феноменальной, я не погрежу против истины. А дальше вы еще поймете почему. Ну вот, собственно говоря, мы про эргономику, хендлинг и баланс закончили. Есть! Я не забыл 0,3 сведения. Я уже, когда готовился к тесту, я думал, вы знаете, друзья, я, скорее всего, это забуду и опять напишу в этом. Не напишу. Вот, если я не забуду, я в прикрепленном комментарии к видео оставлю фотографии маркерной обводки клинка при тесте. То есть, как вот выясняется рабочая длина и так далее. Если не забуду, если они у меня сохранились. Ну, ладно. Давайте подойдем еще к одному интересному моменту, тоже ножа, касающегося так себе. Как вы, наверное, знаете, это далеко не первая серия тестов, которая идет на этом канале. Каналу 6 лет. Самая первая серия тестов, она была, там некоторые тесты настолько дурные, что даже смотреть стыдно, вспоминать стыдно. Но тем не менее, они давали какой-то опыт, они формировали мировоззрение, они формировали мое понимание, от этого отталкивался, идет постоянный рост. Но те ошибки, которые были тогда, естественно, привели к какому-то маниакально-фанатичному стремлению следовать методологии. И чтобы вот не было такого, чтобы потом ты следующую методику прям с чистого листа начал, все забыл, потому что работу банально жалко, она тяжелая. Хочется ее все-таки улучшать, и при этом оставаться в ее рамках. Так вот, одним из нюансов той методики было некое проклятие. Вернее, не проклятие, а на тот момент ощущение, что какой бы нож я ни взял, какой бы нож ни использовал, я все равно отрежу, имеется в виду приличные стали, отрежу примерно одинаковое количество времени, потому что устану примерно в одинаковое количество. Вот как-то так. И новая методика, она этот момент истребила, введя циклы резов, введя отдых, введя вот эту всю интервальность, введя возможность восстановиться. Это все было истреблено. Я думал, класс, круто, отлично, yes! Ты победил. И тут у нас Грептилиан. Почти 3000. А потом 806, почти 3000. А потом Зина, чуть больше 3000. И ты тешишь себя мыслью. Разные эргономики, но металл это почти одинаковый. И тут милитари, 110-ка. Замечу, в Зине уже было непонятно сколько, а в милитари я точно не знал, сколько там будет резов. И чуть больше 3000. Когда я это посчитал, вот эта первая мысль, какого черта, почему не 3500, не 3800, почему не 2200, почему 3000 с небольшим. И вот это ирония судьбы, это такая злая насмешка, когда такая, хе-хе-хе, отошел, черта с два. Ну, собственно говоря, я думаю, пора объявлять результат. 6280 резов. 6
6280 резов. 6280 резов. Вот это видео, которое идет в экранчике, оно длится 6 часов. 2 апреля начался этот тест и вот закончился. Знаете, да, анекдот про Иванов «отдай лопату». Я готов отдать лопату. Кто знает, расскажет, он матерный, поэтому я в эфире не буду, что называется. То, что это круто, это ничего не сказать. Но давайте попробуем понять, откуда растут ноги. Ну, во-первых, естественно, проплатили, занесли кэша-то. Шутка, нет. Я, не простил бы себе, если бы я не задал вопрос Максиму из компании Культратек, из компании, вернее, ножевые технологии Культратек, это бренд, если бы я не задал этот вопрос. Я его задал и получил ответ. Вот что очень приятно, что компания как бы не стремится быть в вакууме, у нас тут все такое вот крутое. Нет, они четко и последовательно объясняют. Сейчас я вам это зачитаю, с вашего позволения. Изначально идет прогрев заготовки, то есть это пластина металла толщиной 3,6-3,8 мм. Для понимания, толщина, собственно, ножика 3,3 мм. То есть это не бланк, это именно пластина. Так вот эта пластина изначально прогревается до некой, скажем так, подготовочной температуры. После этого перемещается в печь на рабочую температуру. После выдержки определенного времени, естественно, ни времени, ни температуры, никак переносится, ничего. Это я не задавал подобных вопросов, да никто мне на них и не ответил. В этом и есть смысл авторства методики, ее нюансов и, скажем так, производственных секретов. Мне так кажется. Вот. После этого идет процесс охлаждения в масляной ванне. Здесь, естественно, тоже важны нюансы, как мне, по крайней мере, объясняли. И температура масла, и как это делается, и так далее, так далее, так далее. Мы не будем на этом останавливаться, потому что дальше будет настолько интересно, что после того, как ножик прошел масляную ванну, идет криообработка. Криообработка идет в криокамере с жидким азотом в течение суток и более. Вы примерно попытайтесь в голове отстроить, сколько времени все занимает. После того, как криообработка прошла, ножик достигает пассивно, это важно, пассивно достигает комнатной температуры. Вернее, я все время говорю ножик, но это, еще раз говорю, на данном этапе это пластина металла толщиной 3,6-3,8 мм. После чего идет первый низкотемпературный отпуск. Он идет 4 часа. После чего окалина снимается пескоструем. После чего идет плоскошлиф. Плоскошлиф тоже идет достаточно хитро, по 0,02 мм на сторону. Делается это с той позиции, чтобы заготовку не повело. Еще раз повторю, это все еще пластина металла. Естественно, спускается по толщине и выравнивается до искомой величины. После чего идет второй низкотемпературный отпуск, а после него идет третий низкотемпературный отпуск. Каждый отпуск идет 4 часа. Температура конкретно М390, по-моему, как мне Максим объяснял, 180 градусов, но она зависит от стали, естественно. Вот. После третьего низкотемпературного отпуска идет вырезка по контуру бланка уже на проволочном электроэрозионном станке. Вы простите, ребят, что я читаю, просто я не хочу спороть от себятину, потому что это все-таки информация с первых рук, и я хочу, чтобы она дошла именно в том виде, в котором она была. Вот. После того, как у нас сформировался бланк, если я правильно понимаю, идет четвертый низкотемпературный отпуск. Потом на подобном станке идет формирование спусков. После, подчеркиваю, низкотемпературный отпуск 4 часа. Идет пятый низкотемпературный отпуск. После него идет ручная шлифовка. То есть клинки шлифуются полностью вручную. Имеется в виду предфинишно. Полностью вручную. После этого шлифовки идет шестой низкотемпературный отпуск. Потом идет уже финишная обработка в зависимости от клинка, стали и так далее. Потом седьмой низкотемпературный отпуск. Такое количество циклов низкотемпературного отпуска обусловлено тем, что создается правильное искусственное состаривание металла.
Если в рамках подобных, наверное, здесь будет в какой-то степени правильное слово экстремальных циклах термообработки, если этого не проводить, то, во-первых, возможно сильная потеря пластичности, а во-вторых, если я правильно понял, возможно непрогнозируемое изменение характеристик с течением времени. Помимо всего этого, помимо всех этих элементов, для правильной отработки цикла термомеханической обработки используется металлография, чтобы структура металла в конечном счете после завершения всех циклов была верной, была той, какая должна быть. Ну вот, собственно говоря, это, наверное, в какой-то степени будет не то чтобы объяснением всего этого процесса, но, на мой взгляд, это очень интересная информация. На мой взгляд, мы в какой-то степени начинаем погружаться в кухню сердца ножа. Потому что, по большому счету, если мы копнем любой каталог, любой, то там максимум еще будет написано: наши специалисты самые лучшие, у нас самое передовое, самое классное, мы провели десятилетия в поисках правильной термообработки 8 хром 13 МУВИ, и вот она у нас самая просто. А что, как, в каких объемах, сколько времени занимает, то вообще ничего нет. Ну и вишенка. Итог, да? Я на 100% уверен, что большая часть моих зрителей – это люди скептически настроенные. И каким бы ни был результат этого ножа, кстати, я считаю, но об этом мы будем говорить в следующем тестировании, наверное, что здесь есть нюансы. Думаю, результат мог бы быть и большим, но это на уровне ощущений. Так вот, любой скептически настроенный человек скажет: ну, заявка очень хорошая, очень крутая, но это же заявка. Выборка где? Вот когда будет выборка, уже можно будет серьезно воспринимать, да? Вот, друзья мои, как мне объяснял Максим, это серийная термообработка. То есть, в том числе, дуракоустойчивая. А есть еще не серийная. Как бы это серийный нож. Вот это серийный нож. Но они делают также и кастомы. По индивидуальным заказам. Поэтому, возможно, будет возможность протестировать в том числе М390 в, скажем так, несерийной термообработке. Я это не хочу подписываться, простите. Вот, я на это реально не хочу подписываться, но интересно до жути. Ну и главное, я получил предварительно от Максима согласие, что будут и другие ножи. То есть будут другие эргономики, другие клинки, другие металлы, в том числе и М-ка и так далее. То есть мы получим эту выборку. И вот сейчас мне реально любопытно. Ну, ладно, со 110-кой Буркова, с ножом, который был произведен, когда Ленин был жив, из Х-12МФ это похер. А это мы как теперь будем объяснять? Такой вот материал. Спасибо за просмотр. Пока.